сегодня на первой сессии, которая состоялась в Колорадской Миской Раде, э, те, кто присутствовал, увидели, что произошло слияние трех партий. Это Апоблока, Блока Петра Порошенко и Батьковщины, которые принимали решение почти единоголосно, поднятием рук, голосовали почти по всем вопросам. Э, партия Украинское объединение патриотов э, не участвовала в голосовании, так как сама и можно сказать, Ветроджиня тоже поддержала нашу сторону. По дальнейшей работе в горсовете какие-то есть примерные расклады, с кем будет э, укроп, какие вопросы принципиально в первую очередь будут э, поднимать. Украинское объединение патриотов будет э, держать э, коалицию, в любом случае это самопомячью. Э, Ведроджиня будем с ними. Э, смотреть, на чью сторону они все-таки будут переходить. Мы занимаем пока оппозиционную сторону, мы не претендуем ни на какие должности. Мы будем контролировать в городе Павлограде, чтобы все шло в русло для людей и в дальнейшем все работало только для людей, проживающих в этом городе.